Итак, мы только что преодолели благодаря сантракам вот эту вот гадость. И теперь мы эти сантраки отмываем. Запатентованная технология Вишневской. Быстро и удобно. Примерно 10 литров воды на один сантрак. Можешь перевернуть. Стой! Я тебе его просто другой стороной положу. Потому что они, видишь, как по направлению струи вымываются. Кстати, вот это можно уже... А мы то помыли. Давай я это попробую отбить просто. Держи. Так, ну это моя запатентованная технология. Оп. Оп. Еще чуть-чуть с этой Давай я стороны. чуть обмою. Сейчас обмоешь. Что буду тратить? Все, практически чистый. Так, с какой стороны нам его? Вот так вот. Давай. Класс. И этот поставь, чуть обмою. Ты его как ставить? Вот этой вот. С этой стороны она сильно. Ладно, это как бы не Ну очень. давай тогда чуть-чуть осталось обмыть. Давай. Вот это человек-дирижер. В одной руке камера, в другой пистолет. Мой в сантраке. Давай, затряси маленько. Чуть-чуть. Оставь его. Раз. Зачем мойка в машине, да?